В эфире новости расскажем о главных событиях к этому часу. В студии Василий Радченко. Здравствуйте. Впервые за неделю в закрытом на карантин Алдане суточный мониторинг не выявил заболевших коронавирусом. Но выдыхать рано, службы готовятся и к самым сложным сценариям развития событий. Военнослужащие Самарской области поздравили ветерана Великой Отечественной войны со столетним юбилеем, организовав онлайн-парад. В онлайн-формате стартовал и якутский питчинг кинопроектов. Какие из них заслужили внимание жюри? Сюжет в конце выпуска. Число зараженных коронавирусом в мире превысило 2,5 миллиона человек. Из них более 170 тысяч скончались. Наибольшее количество зараженных и погибших по-прежнему фиксируется в Соединенных Штатах Америки. Заболело 788 тысяч, число жертв 42 тысячи человек. В России на данный момент число зараженных превысило отметку в 52 тысячи, чуть более 5,5 тысяч за минувшие сутки. Летальных случаев по стране зарегистрировано 456, наибольшее число заболевших COVID-19 по-прежнему в Москве – почти 30 тысяч человек. Между тем, в Якутии за минувшие сутки выявлено 10 случаев заболевания COVID-19. Об этом в ходе ежедневного брифинга рассказал Айсен Николаев. Из них 8 – это рабочие в вахтовом поселке в Сунтарском районе Якутии, строители дороги Вилюй, где ранее было выявлено 2 случая. Поселок будет на карантине до полного выздоровления всех больных. Из них 8 – это вахтовый поселок, который расположен в Сунтарском улусе у строителей автомобильной дороги Вилюй, где ранее было уже зафиксировано 2 случая. Поселок полностью изолирован на въезд и выезд. Сейчас после необходимой изоляции дальнейших больных, поселок, еще раз говорю, будет на карантине до полного выздоровления всех больных. И соответствующие дезинфекционные меры на нем будут применяться. Еще раз говорю, что сегодня поселок полностью изолирован и угрозы населению Сунтарского улуса не существует. Конечно же, при этом необходимо будет все меры безопасности по району соблюдать. Руководителю оперативного штаба, главе улуса Григорьеву, такое поручение дано. 2 других случая зафиксировано в Якутске. Это члены семей ранее заболевших коронавирусом граждан. Таким образом, общее число заболевших за весь период в Якутии составляет 126. На Чаиндинском газоконденсатном месторождении сейчас работает большая группа медиков и специалистов. Сегодня завершится забор анализов у всех работников. Это порядка 10 тысяч человек. Далее, как и сообщали ранее, анализы направят на проверку в Москву и Санкт-Петербург. Также глава сообщил, что на сегодняшний день проверено около сотни анализов по перинатальному центру Якутской клинической больницы. Все они отрицательные. Однако особый режим в учреждении не снимается. Тем не менее, благоприятно сложившиеся обстоятельства не отменяют ответственности граждан находиться дома и соблюдать режим. Хочу отметить, что необходимо все-таки максимально соблюдать режим изоляции. Потому что когда пенсионеры посещают, мы видим это по биллингу, некоторых заболевших посещают все торговые центры, которые, торговые большие магазины, которые в городе Якутске работают, имеют огромное количество контактов среди родственников, друзей, знакомых, и при этом они сами в конечном итоге оказываются сегодня уже зараженными коронавирусной инфекцией. Круг их контактов вовлекаются сотни людей, которые сегодня вынуждены сдавать анализы, вынуждены потом садиться на самоизоляцию, и, к сожалению, некоторые из них также и заражаются при этих контактах. Поэтому вопросы самоизоляции, они на самом деле это вопросы безопасности каждого из нас. Просьба большая к жителям Якутска, жителям наших других населенных пунктов, где сегодня уже есть коронавирусная инфекция, все-таки правила самоизоляции максимально строго соблюдать. Впервые за последнюю неделю нет новых случаев заражения COVID-19 в закрытом на карантин городе Алдане. Подробнее с эпидобстановкой с места событий нас ознакомит Руслан Павлов. Передаю ему слово. За последние сутки в Алдане 0 подтвержденных случаев коронавирусной инфекции. Все пришедшие пробы из лаборатории были отрицательные. Подробнее главный санитарный врач по Алданскому району Алексей Селютин.
Действительно, положительной динамики в прирост заболевших у нас нет на сегодняшний день. Пробы, которые мы направляли в Якутск, это 51 проба, вернулись с отрицательными результатами. И дополнительно направлены еще 52 пробы. На базе лаборатории города Якутска исследуются условно заболевшие лица. Это контактные, больные, лица, переведенные с обсерватора, внебольничные пневмонии, лица с признаками ОРВИ. На базе Алданской лаборатории исследуются лица условно здоровые. То есть это волонтеры, медицинские работники, работники обсерваторов и полиции. То есть на сегодняшний день она также работает в штатном режиме. Положительные результаты на выявление коронавирусной инфекции не поступали. Алексей Викторович, ну вот можно сказать, что мы вошли на плато, как сейчас это везде во всех СМИ говорится и на всех уровнях, или это затишье перед бурей? К сожалению, нет такой уверенности, что мы вышли на плато, потому что лица, которые контактировали с заболевшими в условиях обсерватора, карантин им продлен на 2 недели. Также будут взяты на 10-й день этих 2 недель лабораторные исследования, которые покажут нам действительную ситуацию. Ну, такая ситуация в Алдане, мы следим за развитием событий. Дополнительные обсерваторы развернут в Якутске, Мирном и Нерюнгре. Об этом сообщила вице-премьер региона Ольга Балабкина. По ее словам, каждодневная работа по контролю за приезжающими дает свой результат. Выявляются заболевшие, принимаются меры по недопущению распространения инфекции. Заболевшие вовремя получают лечение, определяется круг контактных лиц. Ранее мы сообщали, что обсерватор для граждан, которые прибыли на территорию республики из других регионов страны и не имеют возможности самоизолироваться, планируют развернуть в Якутске. Теперь инициатива расширена на 3 крупнейших города республики. Эксперты продолжают утверждать, что пик пандемии в России еще не пройден. О том, как действенно обезопасить себя, расскажет Сергей Михедов. Почти 120 подтвержденных случаев по Якутии, по 4-5 новых больных ежедневно. Такова скорость распространения смертельной инфекции. Вам может показаться, что это небольшая цифра, но посмотрите правде в глаза. Мы пришли к ней примерно за 10 дней. И если раньше фиксировать новые случаи заражения было проще, ведь все заболевшие пребывали из-за пределов республики, то теперь вероятность встретить вирус возросла в несколько раз. На сегодняшний день только в Якутии насчитывается 27 очагов COVID-19. Вирус уже активно распространяется внутри республики. На сегодня выявлено внутри нашей республики 27 очагов заражения. Как показал наш собственный клинический опыт, практически все случаи коронавирусной инфекции осложняются пневмонией. И хотя в первые дни эта болезнь не имеет значимых каких-либо проявлений, впоследствии могут развиться тяжелые осложнения со стороны легких, которые требуют подключения к ИВЛ в условиях реанимационного отделения. Сильный кашель с мокротой, боли в груди и практически невозможность дышать самостоятельно. Так ощущается воспаление легких или пневмония. Чем человек старше, тем выше возможность развития этого очень неприятного недуга у зараженного. Но и молодых болезнь не обходит стороной. Например, в первые дни распространения COVID-19 в Москве большую часть заболевших составляли молодые люди в возрасте до 40 лет. Еще одна особенность – у большинства зараженных отсутствуют какие-либо клинические проявления вируса. Эта группа представляет огромную эпидемиологическую опасность для всех нас. С сегодняшнего дня любая острая респираторная вирусная инфекция должна расцениваться как подозрение на коронавирусную инфекцию. Поэтому, если вы ощущаете первые симптомы ОРВИ, которым раньше могли не придавать особого значения, теперь обязательно обращайтесь в больницу. Длительность живучести этого вируса, она совершенно различна. Где-то есть данные, что это может быть 36 часов, есть данные до 5 суток, но вот по данным того лайнера Diamond, там вирус на поверхности даже сохранялся до 17 суток, что, конечно, очень настораживает нас и еще раз заставляет задуматься о
профилактических мероприятий. Запомните простые правила. Чаще мойте руки и лицо, хорошо питайтесь и трижды подумайте перед тем, как выйти из дома. Кто знает, где смертельный вирус поджидает очередного носителя. Наша главнейшая задача сейчас не допустить новых очагов заражения, новых случаев заражения. И самым эффективным и действенным методом в борьбе с распространением коронавируса является самоизоляция, карантинные меры и социальное дистанцирование. Таким образом, единственный верный способ прервать распространение коронавируса – это оставаться дома. Сделайте это, если вы заботитесь о своем здоровье и благополучии ваших близких. Иначе любой необоснованный контакт с другим человеком может обернуться катастрофическими последствиями. Сергей Михедов, Якутск. 11 автомобилей скорой помощи поступят в медучреждения региона по распоряжению премьер-министра России Михаила Мишустина. Закупки в 2020 году будет осуществлять Минпромторг России. Среди поставщиков 3 российские компании – это Ford Solers, автомобильный завод «ГАЗ» и Ульяновский автомобильный завод. Всего в регионы страны направят 1258 автомобилей скорой помощи на сумму 5 миллиардов 200 миллионов рублей из резервного фонда страны. Для участия в программе «Земский учитель» в Якутии на 19 вакансий поступило более 3,5 сотен заявок. Из них около 120 претендентов предоставили полный пакет документов для участия в конкурсном отборе. Из них 65 от претендентов, проживающих на территории региона, 58 от претендентов из других субъектов Российской Федерации. Это Тыва, Алтай, Калмыкия, Ростовская область, Башкортостан, Северная Осетия и других. Напомню, что президент Владимир Путин в феврале 2019-го предложил запустить программу «Земский учитель» для педагогов, переезжающих на работу в села и малые города. Проект заработал с 1 января этого года. В Якутии участниками программы предусматривается денежная выплата в размере 2 миллионов рублей. Наибольшее количество заявок поступило на вакансию учителя русского языка и литературы в школах 2 районов – Момского – 17 и Алекминского – 11. 10 заявок зарегистрировано на вакансию учителя биологии и химии в школе в Мирнинском районе. Уважаемый Федор Иванович, ваш вековой юбилей. Поздравляю! Поздравляем! Поздравляем! Военнослужащие Самарской области поздравили ветерана Великой Отечественной войны со столетним юбилеем, пришедшимся на время режима самоизоляции. Фронтовик поучаствовал в праздничном мини-параде посредством видеосвязи. Праздник для Федора Ваганова был организован дистанционно. За действием он и его семья наблюдали в прямом эфире. На кадрах можно увидеть торжественный марш, организованный бригадой управления, оркестр миротворческой бригады Рощинского гарнизона, исполняющий фронтовые мелодии, а также юноармейца, читающего стихотворения о подвиге участников войны. В гости к ветерану пришел командир бригады управления и связи полковник Михаил Морозов, который также поздравил с юбилеем и наступающим Днем Победы. Именинника представили к новой награде. Морозов вручил ему медаль «100 лет войскам связи». Растроганный таким подарком, Федор Ваганов вспомнил и рассказал истории военных лет. Ну как и все воевали, таких уж подвигов я не делал, таких, служил по-честному. По-честному, что свое, что было, все отдал. Также в год памяти и славы Министерство внутренних дел проводит патриотическую онлайн-акцию «Я помню, я горжусь, служу России». Она посвящена истории Великой Отечественной войны и вкладу правоохранительных органов в победу. В рамках акции сотрудники органов внутренних дел Якутии рассказывают о своих родственниках, участниках Великой Отечественной войны. Так, оперативный дежурный Чульманского отделения полиции Чмит Домнинов рассказал о боевых подвигах своего дяди. Будучи летчиком, молодой офицер совершил 71 боевой вылет, за что был награжден орденом Красного Знамени и медалями за героическое взятие Кёнигсберга и за победу в Великой Отечественной войне. С детства он увлекался авиатехникой. Находясь в местности Синты, он, увидев пролетающие гражданские
Самолет бежал за 20-30 километров в районный центр, где, ну, скажем так, изучал его, так скажем. Это послужило в выборе профессии, да, он летчик? Да. Что послужило в дальнейшем выборе его профессии. И уже когда ему исполнилось 18 лет, он настоял, чтобы его призвали именно в авиацию. Глядя на подвиги моего дяди, во многом определил выбор моей профессии защищать покой мирных граждан, оберегать отечество. Мы гордимся, помним и чтим подвиги наших ветеранов и благодарим их за мирное небо. Якутский питчинг дебютантов, организованный Союзом кинематографистов России и дирекцией Якутского международного кинофестиваля, завершил свою работу. Из 29 кинопроектов в шорт-лист вошли 8 работ в категориях игровое и документальное кино. Отборочная комиссия уже выявила победителей. Кто получил главный приз – 500 000 рублей. Узнаем у Айсены Бурнашовой. Итак, мы представляем сценарий «Миру мир». Меня зовут Анна Пшенникова, я сценарист, это мой соавтор София Пшенникова. Питчинг – это публичная презентация и защита кинопроектов перед экспертами и продюсерами. Иными словами, реальная возможность воплотить в жизнь свой проект. В онлайн-формате каждый участник представил синопсис и сценарий будущего фильма. Возможность реализации проекта, работа команды и основы драматургии стали главными критериями отбора. Сама идея – это питчинг дебютантов. Люди участвуют в нашем питчинге, те, кто до этого не снимали больше одного полнометражного фильма. Здесь представлены короткометражные фильмы, документальные фильмы и полнометражные фильмы. Все картины по-своему хороши, отметили эксперты, и после многочасовых раздумий вынесли свой вердикт. Отборочная комиссия высоко оценила внеконкурсный проект «Ослепляющая красота», фильм «Короткое лето» режиссера Денислама Тутаева и фильм «Сулу» с Анастасией Борисовой. Получат 500 000 рублей. Итак, барабанная дробь. Это фильм «Белый пароход». Ура! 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 Спасибо вам всем огромное. Это для меня было приятной неожиданностью. Я буду очень рада с вами поработать в дальнейшем, чтобы воплотить мой проект в жизнь благодаря вам. Спасибо большое. Проект короткометражного игрового фильма «Белый пароход» основан на детских воспоминаниях победительницы и рассказывает о жизни сельской учительницы музыки. Инга Шепелева признается, это был ее первый опыт участия в подобном конкурсе, и молодой режиссер уже знает, на что потратит призовые деньги. Конечно же, на съемочный процесс, разумеется. Я думаю, что это будет северная история. В ближайшее время совершить экспедицию в Якутию и начать съемочный процесс. Сценарий у меня написан так, что съемки в любом случае будут происходить летом. Моя история достаточно простая для того, чтобы ее могли понять все. Она не особо заумная и, тем не менее, глубокая. Якутский питчинг дебютантов стартовал 20 апреля. Из-за пандемии коронавируса он впервые прошел в онлайн-формате. Классно, конечно, что Якутия вышла на такой практически авангардный участок нашего кинематографа, и об этом все время говорят. Сегодня у нас Якутия – это такой как бы паровоз среди регионов, который знает и уже как бы разбирается в фильмах. Это очень приятно. Так что желаю всем, кто принимал сегодня участие, добиться реализации своих проектов. Верьте в себя, и все получится. Айсена Бурнашова, Джур Березкин, Москва. Это были все новости. До встречи в следующем часе.